Просто представь себе все проблемы, которые вы создаете себе. Вот понимаешь, из мелочей, что это не имеет никакого значения. Ты понимаешь, по-настоящему. Вот если сюда сейчас сесть и подумать, никакого значения, даже если одна причалила в плохом настроении, это не имеет никакого значения. Дай ей жить, и это пройдет. В любом случае. Это в любом случае пройдет, понимаешь? Но нам вообще плевать полностью на все это, и все могли бы научиться мыслить именно так. Именно поэтому мы могли бы принять даже вот этого человека в плохом настроении, или эту девочку в плохом настроении. Понимаешь? Смотрим. И что здесь важного? Особенно если прямо перед этим тебе позвонили и сказали, вот этот человек умер, вот этот человек попал в реанимацию, а вот у этого дети, они остались одни, потому что у него родители умерли, и так далее, и так далее. Но даже вот этого не нужно. Это дополнительно. Просто есть это некоторое поведение, когда нам нет никакого дела до плохого настроения кого-то. Понимаешь? Обычно это так. А вы что делаете? Когда кто-то в плохом настроении, у вас тоже портится настроение. Даже если другому даже нет необходимости в плохом настроении, он просто пришел и что-то спросил, а ты уже реагируешь так. Почему? Объяснение все-таки очень простое, потому что ты не присутствуешь к себе, ты не являешься самим собой, и есть что-то другое, что в тебе реагирует. Это называется маленькими «я» или переплетениями. Маленькое переплетенное «я» с твоей прабабушкой. Или неважно что, кто-то, кто оказал на тебя влияние в твоем детстве. Или животное в тебе, или, может быть, даже минерал в тебе. Понимаешь, или растение в тебе. Существует только один выход. Именно поэтому в четвертом пути даже начинается с этого самовоспоминания. Понимаешь, можно было бы сказать только это. Есть только воспоминание себя, того, кем ты на самом деле являешься. И на этом закончено. И ты действуешь из воспоминания себя. Все остальное ты видишь, как разворачивается в тебе, это не важно. И без самовоспоминания люди подвержены маленьким «я», инстинктам или чему-то такому. Ты понимаешь хотя бы принцип? А потом мы проводим свое время, 30 лет подряд говорим о маленьких «я», о тех, кто реагирует, кто не реагирует, вот об этом и о том. Хотя основа очень простая. Самовоспоминание. Понимаешь, как, например, вот ты смотришь на эту бедную Анну здесь, и она тебя раздражает. И ты думаешь, будто Анна тебя раздражает. Хотя на самом деле это яд твоей тупости, которую ты видишь в себе. Но ты же этого не замечаешь, ты этого не видишь. Ты думаешь, будто она тебя раздражает. Тот, кто нас нервирует, помещает в гнев, что-то такое. Мы верим, будто это он. Но на самом деле это наша нехватка понимания и мудрости, наше невежество и наши иллюзии заставляют так. Ты понимаешь, что я хочу сказать? И это все время так. Именно поэтому только немного отстранившись, вернувшись к себе и увидеть этот фильм, одновременно внешний, но также и особенно внутренний фильм. И когда ты видишь это кино и знаешь, тогда нужно еще и мужество, чтобы поступить иначе. Обычно, когда Анна тебя раздражает, ты должен был бы сказать: «Анна, спасибо, что позволяешь мне раскрыть ту дуру, которая во мне живет». И все. Именно поэтому благодарить того, кто тебя раздражает, должно было быть спонтанным и естественным движением. «О, спасибо, что ты раскрываешь что-то во мне, что я могу теперь трансформировать, но это во мне существует». Вы это делаете? Можете начать делать. Как только вас кто-то раздражает, вы говорите: «Спасибо, ты только что раскрыл дурака во мне». Ну да. Рамдан.
Ну да. Это означает, что можно проводить целый день до того дня, когда нам больше нет необходимости в этом, поскольку мы отстранились и находимся с самими собой. Иди до конца. Это резонирует с тем же самым в тебе. Это те же вещи, которые резонируют. Именно поэтому ты можешь понять. Понимаешь, что ты только что объяснял? Это именно так. Кто-то приходит к тебе, и это тебя почему загромождает? Потому что то же самое в тебе существует, и ты уже не хочешь еще больше. Что ты делаешь, что ты помещаешь вовне себя и оставляешь в другом? Хотя это уже в тебе. И можно именно так делать, но на пути также можно поступить иначе, можно стать разумнее, можно действовать быстрее. Это означает, что именно так. Это освобождение от страдания. Но для этого необходима воля. Тебе необходимо принимать решения. Нужен разум, нужно сердце и нужна воля. И тогда можно освободиться. Но это настоящая работа, и порой у нас нет энергии, чтобы это сделать. А в других случаях мы не знаем, что можем это сделать. В других ситуациях не знаем, что должны это сделать. Это так. Ну да, это означает, что проблема в том, что вы не слушали основы учения. Основы учения говорят, есть дом. В этом доме есть кухарка, есть садовник, есть дворецкий, есть разные слуги. Вот садовник тоже есть, понимаешь? И потом там есть управляющий. У кого власть? У вас, иногда у садовника, иногда у кухарки, иногда у слуги, иногда у дворецкого, у каждого по очереди власть. И это беспорядочный дом. И однажды мы встречаем путь и говорим себе, но я это знаю. Я их знаю, вот эту, которая мечтает, знаю ту, которая агрессивная, я знаю, которая депрессивна, знаю ту, которая тревожится, я знаю, которая любит учиться, которой нравится понимать, я знаю ту, которая ненавидит других, знаю ту, которая любит других. Понимаешь, вот такие вот все люди, они проживают в доме. И мы говорим себе, я всех их знаю. А теперь я буду управляющим всех этих людей. Больше не все эти личности будут проявляться в моем доме, но я буду решать, кто и когда. И это то, чем называется хороший управляющий, тот, которого мы должны создать в себе, который руководит всей этой толпой и говорит, во сколько будем обедать, во сколько мы ложимся спать, во сколько мы встаем, когда можно говорить с другими, когда можем вместе принимать трапезу, во сколько пить, во сколько танцевать вместе. Это хороший управляющий в тебе решает все это. И учение говорит, что когда ты наблюдаешь за всеми этими людьми, и хороший управляющий начинает справляться со всеми ними, то происходит нечто иное. Истинный хозяин дома говорит себе, с моим домом хорошо управляются, все комнаты принимающие, вкусная еда, сад хорошо культивируется. Теперь я могу вернуться домой. И тогда мы пробуждаемся. Хозяин означает дух, он пробуждается. И это так. Это же сказано в первых лекциях, разве нет? В самых первых лекциях. Ну да, по-настоящему идет дождь. Но сейчас идет дождь, вы еще не замечаете? Я могу это переносить. Эти несколько капель мне дают радость. Ну, падают.